Телепроект новий день у прямому ефірі І я хочу запросити до нашої студії наступного гостя Сергій Бакуменко, одеський поет, музикант, громадський діяч Сергію. Я вас вітаю. Здравствуйте, Здравствуйте. такі одразу хочу почати з того, що ви нещодавно записали пісню під назвою Слава Україні, і приблизно рік так тривав тривав сам процес створення цієї композиції. Розкажіть про це і що на вас вплинуло, що змінилося у вашому баченні за цей період. Ну, когда только начались события, я как поэт, как музыкант, как творческий человек не мог не откликнуться на них. И, конечно, я откликнулся и начал сразу писать ⁇ Слава Украине, слава, слава ⁇ Часы, свободы идут, потому что я уловил, что началась свобода, не анархия, которая началась чуть позже. А свобода. Я увидел, что это маленькие часы, и надо что-то сделать. Немножечко потом все переигралось, и теперь завоевания Майдана мы э, не можем им воспользоваться, этими завоеваниями мы отстаиваем их, потому что началась необъявленная война. И теперь мы должны решить э, не внутри, а снаружи, а потом опять перейти, э, как бы очистить наши ряды после этой войны, которая так или иначе закончится, обратить внимание на то, что действительно правильные были процессы, началась люстрация, и она никак не продолжилась. Вот. И поэтому наша песня начала чуть-чуть меняться, потому что то есть я очень жизнеутверждающую песню написал. Вот, а получилось так, что многие говорят, вот идет война, а слишком веселая ваша песня. Нет, не веселая она, как не веселые сегодня мы, она жизнеутверждающая. Поэтому смотрите, набирайте в интернете песню "Слава Украины" группа Цирк. А, зрозуміло вас. И скоро в Одессе стартует цикл литературно музычных программ mm -hmm. под названием Вечера на хуторе Бакуминка. И это да. будут, насколько нам известно, живые концерты за участием поэтов, письменников, музыкантов, одейских, відомих. Да. Расскажите більш детально про цей заход. Я пытаюсь сделать в городе такую площадку, с которой, с одной стороны, могли бы приходить творческие люди. При этом не обязательно, чтобы они были, писали как Пушкин или... Блок. Вот. Неважно, любая домохозяйка может прийти и сказать: слушайте, я пишу стихи, можно я выйду и прочту. Мне вот кажется, что я должна это сделать. Пожалуйста, а с другой стороны, чтобы приходили люди, которым это могло быть интересно это слушать и смотреть. И вот есть такое кафе Blues Brothers. Они раньше назывались Дикий Z, Успенская 66, где я пытаюсь это реализовывать. Мне очень-очень сложно. Сейчас все очень сложно, но, собственно, не было никогда легко. Поэтому я м, абсолютно на таком энтузиазме собираю таких людей. Поэтому если вы хотите выступить, у вас есть какое-то маленькое стихотворение, или вы что-то хотите рассказать интересное со сцены, пожалуйста, звоните мне 093 023 1605, и мы два раза в месяц сделаем такие вечера. И хотел я еще рассказать, позвонила мне женщина позавчера, ранним утром, она писала об этом на Фейсбуке, вот, ее зовут Аделя, не помню сейчас, как ее имя учится, и говорит, здравствуйте, Сергей, спасибо, видела вас по телевизору, ой, можно, вот я не могу прийти и прочесть это, можно я вам расскажу историю, а вы сами, ну, как бы озвучите эту историю, а если бы вы вообще по телевидению рассказали, как бы все соседи радовались. Рассказать эту историю можно у вас в эфире? Ну и так, можно, но ну, она, я думаю, не дуже такая так, Она очень все. приятная, а, просто так. женщина хочет проучаствовать на вечерах, но не может в силу возраста. Так. Она, ну, или боится выйти на сцену. Ну, есть какие-то причины. Так. Ну, да, я... и она говорит, звонила мне соседка, которая жила в нашем дворе, вот она, эта Циля, уже уехала на запад и очень похвалялась, как же ей там хорошо, как а я все это пересказала другой Дине соседке. И та Дина говорит, а что я там забыла в вашей Америке? Шо, что, что, что я там буду делать? Что она так хвалится? Что я там в этой Америке? Две шляпы на голову одену, две курицы в кастрюлю положу, две жизни проживу. Это Мне по показалось это очень интересная история. Так, и э, мы с вами встречались напередодні на Нового Року. Угу. Також ваша такая активная громадская деятельность, что до сиротинців сиротинцев, э, до помощи, поддержки, так угу. наших детей, да. заблуденных, батьківського да. опекливания, вот. Расскажите, как це відбувалось? Отже, сам на Новый рик, так вы э, відвидували ці Конечно, я знаете, это было уже как будто так давно. Я то Деди Морозе, то поэт, то я делаю фестивали укроп, ну то становлюсь серьезней. И это приятно, но это было уже давно. Но помню, что я пришел в одну семью, где были э, люди грузинской национальности, и мне сразу сказали: вот дедушка не очень очень рад такому Деду морозу вы не трогаете дедушку пусть дедушка не участвует вы только с мальчиком я зашел и сразу сказал здравствуйте дедушка а я же в... я, здравствуйте коллега вот я же в деда в костюме вот и когда я уходил дедушка по моему больше всего не хотел чтобы я уходил есть, так да. И это mm -hmm. очень было приятно, mm -hmm. что я поразил сердце дедушки, mm -hmm. ну и мальчика, конечно, тоже. Mm -hmm. То есть я чем мог, помог, я был в детдомах, работал просто по э, квартирам, по вызову, вот. И я считаю, что эта миссия была прекрасна. А скажите, вы мне сегодня дадите прочесть стихи или нет? Ну, сейчас такая Нет? у вас будет да. возможность, просто сейчас можно это сделать. Ну, расскажите сначала, что, что за верши, так? Я не вас не подведу, меня как-то в эфир пригласили другой телеканал, раннее утро, это был прямой эфир, я прочел стихотворение про секс, вот, ни одного матного слова, ничего. Будет на иншу тему, я так понимаю. Да, на другую, mm -hmm. и меня, наверное, уже на то телевидение приглашать не будут, хотя да. я У нас, знаю... на жаль, не очень много времени осталось, просто Так зараз... что один 11... стихотворение. Вы можете один, один вирш, вы можете Отлично. нам сейчас озвучить. Так, я сейчас самый добрый выберу, хорошо? Угу. Так, вот. так, так. У моих друзей все наоборот. У них не собака, у них кот. У моих друзей все не так. Они не холостые, у них брак. Мои друзья не такие, как я. У них нет товарищей, у них друзья. Слишком много отличий у меня с друзьями. И я сам по себе друзья по себе сами. Мои друзья, друзья отличаются от меня самого. У них все человечнее, у них все высоко. Я и мои друзья очень разные. Мои друзья молодцы, мои друзья классные. Мои друзья совершенно другие, искренние, добрые, золотые. Що ж, ну, саме на цих словах мы с вами завершим разговор. Я благодарю Сергію, что пришли до нас. Сегодня только расскажите, что в 20:00 сегодня. сегодня в Блюз Бразерс yes. наши вечера Успенская Топи, сегодня 66. Стартують вечери, сегодня стартуют литературно-музычные вечера. Уже второй раз. Так? Да. Що ж, ну, я думаю, что у mm -hmm. кому это интересно, обов'язково завітають и для себя что-то новое откроют. Mm -hmm. Нагадаю, что мы спілкувалися с Сергеем Бакуменко, одеським поэтом, музыкантом, нормальским діячем. а наша Программа завершує свою работу в эфире. Дякую вам за увагу. До побачення.